В супермаркете ожил холодильник и начал блевать йогуртами прямо на покупателей. Один мужик поскользнулся, улетел в пирамиду из кефирных пакетов и застрял там, как в болоте. Детей залило клубничным потоком, кассир ехал на сырной головке, как на скейте, а охранник весь в сметане вопил: «Закрываемся, у нас молочный апокалипсис!» Мать в панике пытается собрать своих детей обоих, покрытых клубничным йогуртом, с испуганной и смеющейся физиономией, пока покупатели реагируют на этот комичный бедлам вокруг. Охранник весь в сметане машет руками в недоумении, стоя перед хаосом, глядя на лавину йогурта.